Что ж, вечер настал. Солнце уже почти село, но еще не село. Будем жарить сосиски. Будем. Костер сейчас соорудим. Сосиски пожарим. И главное, протестируем систему с топора и ножа. Ну, телефоном снимаю. Как получится. Если что, вот у меня будет оператор. Будет меня и нож снимать. Ну что ж, начнем. Итак, топор. Очень удобно он ложится в рюкзак. Плоский, аккуратный. Место не занимает. Топорище не топорится. Сейчас попробуем понарубать небольших веточек. Так, топор. Вот так он выглядит. Очень удобно вот эту часть брать, что-то подтесать, так что-то подрубить. Сейчас будем рубить. Можно надеть темляк, чтобы более легкий удар был. Теперь, если надо расколоть, видно? Да. Можно так, а можно старым добрым способом. Ну-ка, если... Вон как перерубает. Здоровски. Здорово перерубает. Отлично. Ставь пока на стоп. Снимаешь? Да. Вот. А это нож называется РКС, что в переводе означает режущая конструкция Симонова. Симонов — это мастер. Кирилл Симонов из Златоуста. Получилось с пальцами. Ничего страшного. Я снимаю только нож. Хорошо. Теперь можешь снимать меня целиком. Назад шаг сделай. Нет, можно вот так вот. Хорошо. В общем, РКС, режущая конструкция Симонова. Кирилл Симонов, мастер из Златоуста. Название емкое, короткое, как были когда-то во время войны. Ты камеру-то не закрывай. Наоборот, так закрыта вот камера. Ну ты сделай поближе, чтобы было. Чтоб не лезло. Пол не лез. Все, далеко не ходи. Меня не слышно будет. Прошу прощения за моего оператора. Он еще не очень опытный. Так вот, режущая конструкция Симонова, РКС. Как был когда-то пулемет ППС, пистолет-пулемет, если не ошибаюсь, Симонова. А это РКС, режущая конструкция Симонова. Вот такой вот нож, аккуратный, ножный кадекс. Нож небольшой. Не знаю, сколько сантиметров, но небольшой. Ну и суть как бы всей этой истории в том, что есть сюда топор для грубых работ и для тонких работ ножичек. Сейчас посмотрим, как, допустим, этот ножичек... Это нельзя втыкать. Можно потерять. Да, можно потерять. Я помню, ты однажды тоже в нашем лесу воткнул. Чуть не потерял. Угу. Не загораживай камеру. Если бы не нужно. Так вот, ну он режет, конечно, как самолет просто. Такие вот замечательные стружечки для костра. Вот это у тебя стружки отлетают. Да. Я еще взял
из дома специально. Полежка. Смотреть, как он будет. Подожди. Включай камеру. Включил. Я специально взял из дома еще березовый полен, полежка, чтобы посмотреть, как он будет еще на березе твердой работать. Салют у нас кто-то пускает в полях. Здорово режет. Да. Такие вот перышки замечательные. Сейчас они нам пригодятся. Костер сжигать, сосиски жарить есть. Да. Ну, конечно. Хорошую делать стружку. Стоп пока. Что ж, по просьбе подрастающего поколения пробуем свалить вот эту вот тоненькую сухостоину. Почти ее не видно, конечно. Острее бери, вот так, да. Да, одной рукой, наверное, даже удобнее этим топором работать. Пилу-то мы, кстати, не взяли, поэтому придется и дальше этот сушняк мельчить топором. За несколько ударов. Готов? Да. Давай. По сучку. Вау. Да, сучок не так, да просто рубить. Да, сучок. Я вам скажу. Ну-ка, теперь без сучка. С сучком опять, видимо. Не-не-не. Без сучка. Деревяшка. Поддавайся рублению. Ты и так сухая. Когда она постояла, пробилась легче вдоль волокон. Так вот тогда. О. Ставлю на паузу. Тихонько поддается. Смотри, смотри на бревно. Обух достаточно острый. И для разведения огня огнивом так вот можно им делать бересты. Стоп. Так, ловим огонь. С одного чирка. Ловим. Ну что, огненный пирог? Разжигаем огонь и пускаемся в пляс, чтоб священный огонь не погас. Да. Вот такой у нас огонек. Замечательный. Ловим огонь, ловим огонь. Кажется, что твои руки воспламенились. Не, все хорошо с руками. Я прекрасно знаю, но так кажется, что твои руки горят в видео. Ну вот костерок у нас развели. Сейчас
Сейчас нальем водички, сварим гречку и сосиски. Скорее бы все сварилось. Так и хочется есть. Съесть. Огонь у нас получился просто суперский. Сделали колодец, и он, похоже, хочет уже гореть, но не может. Что не может? Ну, сейчас загорится, точно загорится.